Дима, я надеюсь, что американец сделает то, что не положено в Нью-Йорке. Группа, подтвердила правила игры? Да, самое главное, захватить ядерное оружие, чтобы это не стоило. Как с французской полицией? Если бомба взорвется, то будет обвинять Россию. Тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских, ерунда по сравнению с этим. Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш. Ну, он может быть и псих, но он точно знает, чего он хочет для достижения своей цели. Дима, ты помнишь, в последний раз мы здесь были по триумфальной арке в могилы неизвестного солдата. Ты помнишь, что ты сказал? Что если бы были люди, люди осознали, здесь воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это, меня это мучает я в себе это стараюсь подавить. Приблизимся к Евмекст обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи. Дима, Дима, зажигаем ИП блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с настроения, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помню, в ядерный чемодане стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы? Давай, давай, жми на газ. Давай. Пошли. Пошли быстрее! На меня! Через автопарк. Вниз на уровне, потом вверх по лестнице. Давай влево, давай влево. В никого! Смотри, они дома не встретились на каждом Основной А этаж! его в достижимом радиусе. Он покидает здание! Мы пройдем цельный огонь. Дай полиции загнать его сюда. Тогда мы его захватим, понял? Сзади микроавтобуса! Иди вокруг автобуса! Смотри за своей левой стороной! Левой стороной! Через арку! Черт! Oh, Давай! Давай, иди запомни. Нет! Оставь меня! Не конец, я... Давай не можем оставаться! Мы должны следовать его приказу! Давай, Димо, Вперед давай! Нам нужно идти! Пошли! это что же херня бля это же пустышка не ядерное оружие бля топор лишь ему где факел